Всем привет, друзья! С вами Виталий Буц с регулярным новостным выпуском от No Mercy Radio. За порцию добра огромное спасибо Диме Бицепсу, поддержавшему его выход. Итак, дядя Федя и компания вернулись с долгожданной шестой пластинкой Limp Bizkit, состоящей из 12 треков и получившей название Still Sucks. Для того, чтобы это произошло, понадобилось аж 10 лет, и у многих, конечно же, был страх, а вдруг они уже не те, а вдруг они разочаруют. Но лично мне этот альбом кажется, если не разрывным, то, по крайней мере, неплохим. В нем есть и кач, и та самая мазафака во всей своей красе. Конечно же, речитативы, и всякие шутейки, и разговоры между песнями и прочий угар. Да, на этом альбоме довольно много самоповторов, но, пожалуй, это тот случай, когда я им рад, и у меня они скорее вызывают эмоции, ну, слава богу, не испортились, не скатились, продолжают делать и звучать как раньше. Да, половина треков здесь это не какие-то взрывные запоминающиеся хиты, а вполне себе проходные песни, но при этом даже они не настолько уж плохие, и общая картинка пластинки остается нормальной. You ride my patience, lost my patience. Для себя я выделил трек Dirty Rotten Biscuit, мне на альбоме он нравится больше всего. Там есть нормальный такой мазефакерский кач, как старые добрые. Довольно бодренький вокал, есть и фирменные гитарные переборщики с дилеем Веса Борланда, которые я так любил у старых бискетов. Треки Out of Style, Barknell, You'll Bring Out the Worst in Me и Dead Vibes, который ранее выходил как сингл, Imho, тоже не так уж плохи. И да, для меня этот альбом объективно на голову ниже и слабее, чем Chocolate Starfish, но я все равно рад его выходу и ощущения разочарования от этой пластинки у меня нет. Как альбом вам, какие треки в нем понравились, какие нет, напишите в комментарии, будет интересно почитать. Алекс Террибл, он же Шакала из группы Slaughter to Prevail, записал кавер на трек «Знаешь ли ты» недавно выздоровевшей певицы Максим. Я так привык жить одной тобой, одной тобой. Встречать рассветы, слышать, как проснешься. В Сашином исполнении с его подачей песня зазвучала по-другому и заиграла новыми красками. Как говорится, мне стало так легко рычать в открытое окно. Как оно вам? Знаешь ли ты, знаешь ли я розовый сигнал. Эпишка из четырех треков под названием Degrader вышла у пражской Марины Егор Ярушина. В песне есть фразы на русском, продолжая тему вокала, не могу сказать, что мои уши ласкают вот подобные крики. А их тут много, были такие и на предыдущем альбоме. И, видимо, Егору они нравятся, но тут уж разговор про вкусовщину. В остальном же материал мне показался неплохим, по-моему, получилось все на достаточно высоком уровне. На последнем треке так вообще удивительным образом сочетаются атмосферные тягучие распевы чистым с блэкерским сатанизмом. Помимо этого, новый трек под названием Stink Your Tish с Харри Шепард на фите вышел у I Said To Kill. И я снова вынужден констатировать, что, к сожалению, группа становится все меньше и меньше похожа на самих себя, образца эмошных 2007-х. В этом треке мне их звучание местами показалось похожим на Paramore. А местами на группу Flyleaf. Вопрос, а им отнят, когда будет? В ностальгической же рубрике с отгадыванием старого доброго сегодня фрагмент клипа от американских посткардкорщиков с альбома 2004 года. Кто понял, что это было, название группы и желательно трека, пишите в комментарии.
Ну и спасибо, что досмотрели до конца. Традиционно желающие поддержать выход нового видео могут сделать это любым удобным для себя способом по ссылке в описании или воспользоваться QR-кодом на экране. Ну и сопровождайте свои донаты какими-нибудь комментариями, я покажу их в выпуске. Желающих поддержать добрым словом жду в комментариях. Всех обнимаю, до новых встреч и пока. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. Будем рады вашим лайкам и комментариям. Будем благодарны, если подпишетесь на канал, нажмете на колокольчик или расскажете об этом ролике на одной из своих страниц в соцсетях. Ну и ссылка, по которой нас можно поддержать рублем, также в описании. Имена донатеров мы будем публиковать в титрах наших роликов. Спасибо. No pressure!